В нашем мире мы переживаем какие-то трудности, переживания, но мы благодарны Тебе сердечно и искренне за то, что Ты благословил наш край. За то, что несмотря на то, что многие народы сегодня готовы отдать имение свое за крошку хлеба, мы имеем хлеб и мы имеем хлеб. Господи, за это благодарность Тебе, за то, что Ты еще милостивый Бог и Ты благословляешь Украину, страну нашу. Мы благодарим Тебя за то, что в наших домах есть разный хлеб. Господи, мы сердечно благодарим Тебя за то, что мы можем его, имеем возможность купить, и мы можем его есть для того, чтобы жить, иметь силы. И прими от нас, от нашего народа, Господи, нашей молитвы, благодарность за то, что Ты позаботился о нас, за то, что в наших домах, за то, что в наших магазинах, за то, что... У нас є зерно, є хліб, і ми можемо кушати воїни дати. Благодарність Тебе за це, нашому Богу, Отцу, Сину і Духу Святому. Амінь. Амінь. Боже, примі подяку за ласку Твою. Пробач тоді, коли нам складно приймати ті обставини в нашому житті, які ти допускаєш. Боже, ми дякуємо тобі і за те, що ти в фізичному житті дбаєш про нас, ти провадиш нас. Ми дякуємо і за духовну підтримку, особливо за неї. Боже вода порівнюється і зі словом Твоїм, і вона є життєдайною для нашого фізичного життя. Дозволь, щоб у всіх обставинах життя, яким вони не були, приємні з надлишком, чи тоді, коли ми проходимо долиною смертної темряви, дозволь нам у всьому тому шукати тебе, в тобі зростати, в тобі вклонятися, тебе проголошувати. Примя Твою молодость. Аминь. Отец наш Небесный, мы сердечно благодарим Тебя за Твою милость, за Твою благодать, за то, что Ты дал нам и народу нашему не только хлеб, не только воду, но Ты дал что-то гораздо более важное для жизни, это Твое Слово. Мы благодарим Тебя и преклоняем свои сердца перед Тобою, что Твое Слово, оно достигло нас, оно рядом с нами, и каждый из нас имеет возможность жить им. Боже, но мы просим тебя, ты прости нас, прости наш народ за то, что он пренебрегает твоим словом. Прости нас, как детей твоих, что мы часто больше думаем о хлебе земном, чем о хлебе небесном. Боже, мы просим тебя благослови нас, чтобы мы, помня уроки Израиля, когда Ты водил их пустыню, чтобы, как Ты говоришь, научить их, что не одним хлебом живет человек, но словом, исходящим из уст Твоих, что Ты водил их для этого по пустыне, что Ты морил их голодом и питал их манною, чтобы они поняли этот простой урок. Не простым хлебом, не одним хлебом живет человек. Боже, я прошу тебя, благослови, чтобы не надо было нас водить по пустыне, чтобы нам не надо было терпеть голода, и чтобы с нами не надо было делать этих э, вещей, чтобы и мы поняли это. Помоги нам поверить тебе и возлюбить твое слово. Благодарим тебя за него, поклоняемся тебе. Аминь.